Ну вот так хранится квадроцикл. В принципе. Здесь мои всякие доски и т.д. и т.п. Короче, прошел аппарат 300 километров. Что поставил на держатель? Откручивается. Иметь надо ключик обязательно. Вот это дело. Ну вот приобрел чистку для цепи и очиститель цепи спрей. Вот такой. Также здесь еще был установлен этот аппарат, то есть показывает мультиметр, заряд аккумулятора, 2 входа USB и прикуриватель. В принципе, пригодится, я думаю, это дело. Также была куплена сеточка, очень удобная. То есть, если что-то закрепить, тогда это такая наша камера, экшен вариант. И вот этот тканевый кофр, очень, кстати, удобный. Много чего сюда ложу. Дополнительная сетка, дождевичок, т.д. и т.п. Ну, теперь покажу проблемку. В принципе, ТО сделали на 150 километров, после чего мы прошли еще 150. В принципе, все замечательно, кроме ужасного скрипа, который начал прогрессировать. Что оказалось? Вот что у нас натяжитель просто скрипит. Ну и думаю, надо заодно и почистить цепь. Как-то так. Перчатки жены. Мерзнут ручки. Bluetooth колоночка. Не сильно слышно, когда едешь. Ну вот как-то так. Начнем процесс очистки цепи. Первый вариант — бензин и щетка. Докатим задний мост, подлаживая дощечку. Дощечка выполняет функцию тряпочки, чтобы не оставлять после себя потеков и пятен. Процесс пошел. Чистка с помощью бензина закончена. Пробуем спрей-очиститель цепи. В баночке находится 400 грамм. Думаю, на раз за 2 должно хватить. Здесь можете увидеть
результат спрея и чистки цепи бензином. Наглядно видно, что спрей, конечно, очищает в разы лучше и быстрее. Можете посмотреть. Процесс очистки цепи закончен, а дальше маленький релакс. Совсем забыл проверить на наличие скрипов после проведения работ. В принципе, все реализовано отлично. Но не забываем, что еще надо прикрутить зеркальце и оставить ключи в кофре.